Было так. На краю леса, у самой дороги, стояла убогая хижина, сложенная из дикого камня. В этой маленькой хижине жила одинокая женщина. Она была очень стара и очень бедна. И для того, чтобы прокормиться, собирала хворост, вязала его в вязанки и продавала людям, которые жили недалеко или далеко от леса. Не было у нее детей, ни внуков, не было никого, кто мог бы защитить старушку. А лес-то велик, мало ли что может случиться, мало ли кто придет среди темной ночи. Поэтому уже с вечера пораньше запирала она крепко-накрепко и дверь, и окошки. Однажды ночью разразилась гроза. Старый домишко дрожал от раскатов грома. Проливной дождь барабанил по ветхой кровле, а старушка грелась у очага, прислушиваясь к шуму непогоды. Вдруг слышит, кто-то стучится в дверь. Женщина вздрогнула, кому быть в такую пору. Тем временем опять постучали, да так сильно, что у старушки затряслись от страха колени. Она подбежала к двери и спросила: «Кто стучит?» Из-за двери раздался громкий мужской голос: «Отопри, я устал, продрог и промок до рубашки». «Ну кто вы такой?» «Хосе», — назвал свое имя путник. Но старушка была глуховата и за шумом непогоды не могла расслышать, что ответили ей из-за двери. Старушка переспросила: «Как вас зовут?» Тогда путник, решив, что хотят услышать ее полное имя, крикнул как можно громче: «Хосе Мария Андерс Флорес Фернандес де ла Флорента». Конечно, и вы, друзья, удивились бы, услышав такое длинное имя. Но в Испании нередко дают человеку не одно, а три имени, причем даже у мужчины второе имя может быть и женским. А знатные господа к трем именам прибавляют еще и две фамилии. Фамилию матери и фамилию отца. Путник же был знатным дворянином и к этим двум фамилиям прибавил еще название своего родового замка. Правда, так называют себя только горожане, а старушка же, живя постоянно в лесу, уже давно таких длинных имен и не слыхала. И так путник крикнул: «Хосе Мария Андерс Флорес Фернандес де ла Флорента». Услышав сразу столько имен, старуха насмерть перепугалась. А тут еще грянул гром, и ей показалось, что целый полк ломится в двери ее убогой хижины. Она закричала в ответ: нет, моя хижина слишком мала, чтобы впустить столько народу. У меня только 2 стула. Посажу Хосе и Марию, а куда же сядет Андерс? Посажу Андерса, и Хосе будет в обиде. Де ла Флорента, а Флорента и Флорес, наверное, драчуны да забияки, затеют в хижине потасовку. Куда я денусь, старуха? А ну, ступайте к своей дорогой». И сколько ни стучал путник, не открыл старушка дверей, и пришлось знатному дворянину всю ночь плестись под дождем по грязной дороге.